Песня? Это песня про нечисть. Просто про нечисть. Тут нечисть есть такая, всякой в сказках очень много. Это такая тренировочная песня. Я хотел сказку сделать для нашего театра детскую с моими товарищами. И вот тренировался в фольклоре и в употреблении всяких сказочных персонажей в песнях. Песня называется «Нечисть». В заповедных и дремучих страшных муромских лесах всяка нечисть бродит тучей и в проезжих сеет страх. Воет воем, что твои упокойники, если есть там соловьи, то разбойники. Страшно, аж жуть. В заколдованных болотах там кикиморы живут, защекочут да икоты и на дно волокут. Будь ты пеший, будь ты конный, за гроба стают, а уж лешие так по лесу и шастают. Страшно, аж жуть. А мужик, купец и воин попадал в дремучий лес. Кто зачем, кто с перепою, а кто с дуру в чащу лез. По причине попадали, без причины ли, только всех их и видали, словно сгинули. Страшно, аж жуть. Из заморского, из лесу, где и вовсе сущий ад, где такие злые бесы чуть друг друга не едят, чтоб творить им совместное зло потом, поделиться приехали опытом. Страшно, аж жуть. Соловей, разбойник главный, им устроил буйный пир. От их был змей трехглавый, слуга его вампир. Пили зелье в черепах, ели бульники. Танцевали на гробах богохульники. Страшно, аж жуть. Змей Горыныч влез на древо, ну раскачивать его. Выводи, разбойник, девок, пусть покажут кое-чего. Пусть нам лешие попляшут, попоют, а не то я, матерь вашу, всех сгною. Страшно, аж жуть. Соловей разбойник тоже был не только лыком шит. Кихнул, свистнул, крикнул, рожа, гад заморский паразит. Убирайся без бою, уматывай, и вампира с собою прихватывай. Страшно, аж жуть. Все взревели, как ведмеди, натерпелись сколько лет. Ведьмы мы али не ведьмы, патриоты али нет. Налил бельма ишь ты клещ, отоварился, а еще на наших женщин позарился. Страшно, аж жуть. А вот теперь седые люди помнят прежние дела. Билась нечисть грудью в груди и друг друга извела. Прекратилось и навек безобразие. Ходит в лес человек безбоязненно и не страшно ничуть. Я сейчас...